Этот видеоролик приковал к себе внимание всех присутствующих в актовом зале. Тот факт, что дети входят в более уязвимую для вербовки категорию, является неоспоримым. Призывы к насилию, стремление разрушить и опорочить общественные ценности, попирание прав и традиций, подрыв моральных устоев и подмена настоящих общечеловеческих ценностей на ложную идеологию. Из того, что вы сказали, мы поняли, что экстремизм – это один из видов отклоняющегося поведения. То есть это организованная преступность, которая лишает других людей, то есть других личностей, личной свободы, лишает их своей точки зрения, то есть она очень сильно на них влияет. И как мы поняли, она отталкивается с религиозной точки зрения, то есть поставляя пример религии, то есть аяты из Корана и так далее, переделывая их в то русло, которое им нужно. Искажение основ ислама и его ценностей – огромное преступление, считают ветераны и сотрудники МВД. Порой аяты из Корана становятся инструментом для идеологических манипуляций в руках злоумышленников. Самая популярная площадка – социальные сети. Горе-проповедники под видом исламских ученых используют священные тексты в качестве приманки для доверчивых и неопытных подростков. Начиная с рассказов о чистых и светлых религиозных устремлениях, они незаметно внедряют в их головы необходимые для вербовщика установки. Дизлайк экстремизму проект Мадины Ганделоевой как раз направлен на противодействие этому явлению. Наш проект направлен на профилактику негативных проявлений в молодежной среде в виде экстремизма и терроризма. Мы проводим цикл мероприятий совместно с сотрудниками полиции, наших активистов молодежи, которые не только проводят лекции, говоря, что экстремизм и терроризм – это плохо, но показывают, что есть другая жизнь, что наша республика имеет огромные возможности, что наша молодежь может выбрать другой путь, выезжать на всякие форумы, учиться в лучших городах не только нашей страны, но и по всему миру. И если наш проект поможет хотя бы одного человека оградить от экстремистской или террористической деятельности, то, я думаю, он будет проведен не зря. Проводить такие мероприятия необходимо и дальше, уверен Магомед Албагачиев, член Совета ветеранов, подполковник таможенной службы в отставке, ранее проходивший службу в МВД. Он с болью вспоминает тревожную ситуацию в Ингушетии, которая была несколько лет назад. Он все же с надеждой отмечает, что есть грамотно сформировавшаяся молодежь с твердой жизненной позицией, способная дать отпор ложной идеологии. Сегодня нам нужно не отвлекаться ни на какие вопросы, которые сегодня терзают весь мир. Нам надо строить, нам надо учиться, нам надо расти, нам надо совершенствоваться. И мы обязаны занять достойное место в такой великой стране, как Россия, потому что мы этого достойны, мы это заслужили своей историей, своей культурой. Сомнительные пользователи или откровенные вербовщики в интернете не встречались, признается ученик 9 класса Мухаммед Зангиев. Мне кажется, лучше не отвечать таким людям, потому что ты вредишь себе, хоть и тебе кажется, что не попадешь в такую ловушку, но в любом случае от этого человека можно ожидать все, что угодно. Из-за этого лучше игнорировать или вообще заблокировать таких людей. Присутствующие здесь ветераны и сотрудники полиции между тем затрагивали также тему бытового экстремизма со всеми вытекающими из него последствиями. Ученица 9 класса Хава Гагиева, не отвлекаясь ни на секунду, слушала лекцию и сделала соответствующие выводы. Экстремизм, в моем понятии, это опасность, а терроризм – это такое вот сообщество, группа людей, которые несет в себе свойства, принцип, чтобы захватить власть. Болезнь на теле общества, чума, с которой человечество перешло в 21 столетие. Такое определение терроризму от экспертов в области криминологии вполне описывает глобальность масштаба этого явления. Впереди организация подобных мероприятий в 30 школах республики. Предупрежден, значит вооружен. Михаил Тангиев, Адам Мережков, Магомед Дидигов. Новости 24.